Тріумф Поліни проігнорував лише ось цей зосереджений молодик на ім'я Макс. Хазяйка чотирилапого окрасення пояснює, її улюблений зовсім не самовпевнений. Він просто надзвичайно талановитий. Да Макс? Журналістка Катерина знайомити країну зі своїми обдарованими вихованцями не збиралася. Аж поки не помітила, що найвправніший з усієї котячої родини Макс, справжній фанат найвимогливішого судді головного шоу України. дуже любить влада яму. Коли влада по показує, він може сісти дивитися на нього <laughs> внимательно. що то Яма такий утончений весь. У Макса теж дуже утончений характер. Може як то по характерам вони завпадають. Надеюсь, что они поладят. И Макс, и Яма. Да, Макс? Макс, я здесь, а не в зеркале. Вот бы я его спросила, за что ему нравится Влад Макс, Яма. Ну скажи, за что? Макс, скажи. Без комментариев. Девочки, да. надо идти. Есть. Здравствуйте. Добрый день. А с чем приехали, кроме паричка? Я приехала с четырьмя тренированными котами. Макс, Нала, Симба и дебютантка по имени Кира Анатольевна. Как давно вы занимаетесь дрессурой? С момента появления у меня мои первые кошки гайки. Но, к сожалению, этой кошки уже нет в живых. Жаль. Жаль. Однако ее сын и ее муж сегодня будут выступать на сцене. Муж? Муж, Макс. Кошкин муж? Да. Класс. <связь> Кстати, этот код очень вас любит. Всегда, когда вас показывают по телевизору, он с удовольствием смотрит на вас. Ну, мы готовы. Хорошо. Кот. Садись это так. Дхой, да это жопа!

Мы стоим, разве в России, вот. Тут у каждого причала, Тут у каждого причала Для людей и кораблей Котики разбегаются. <свеческие> котики, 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 крылья, как Ночью не ночь Мы стоим разникнуть, мы стоим на землю, мы стоим на землю, в рот По разу не был то порту Все, почти до неба, высотой почти до неба, и Прошу прощения, сегодня, к сожалению, номер сорвался, но я не расстраиваюсь. Я буду пробовать и участвовать дальше. А, скажите, а кто из них Макс? Макс? Тот, что убежал за кулисы. Они все убежали. Тот, что серый. Макс? Я хочу посмотреть ему в глаза. Макс? Макс, давай в следующий раз посерьезнее как-то. Макс, обещаешь? Макс. Надо было разговорный жанр показывать. Большое спасибо, что просто нас приняли. И не обижайтесь на нас. Я думаю, что мне ничего не нужно говорить. Спасибо, что привезли замечательных котов. Спасибо, вам, что вы нас приели. Быстрее обратно. Они Боюсь, у хотят... Макса будет шок еще до нескольких дней, потому что он попасит живого Влада Яму. А, а у вас сегодня три нет. А? Да нет, ничего. Счастливо. Спасибо. Катерина заполняет суддівську відмову. вони переживут. Главное, что Макс так и з с Кумиром.